Всем привет! Решил я все-таки на нескольких моделях, почти сразу заменить колеса. Пара машин пришлось рассверлить, потому что колеса на заклепках, а некоторые на осях. Вот на белой машинке там оси вставляются и колеса надеваются. А эти два вот на доджике пришлось рассверливать, потому что здесь на заклепочках вот такие дела. Фотографии сделал. В общем, этот ролик я сделал давно, но никак не мог его поместить в интернете. Не давали другие модели. Как-то казалось, этот ролик важный такой, надо сделать. Получилось так, что некоторые модели затмили этот ролик. Да, вот этот Ниссанчик получился неплохо. И колеса вроде как неплохо так подошли к нему. Да, пришлось рассверливать, нарезать резьбу. Вот такие дела. Смотрите фотки. И всем пока-пока. Окей. Jamendo.com